Сегодня столько выпало снега, и он еще идет, идет, идет и падает тихонько. Прям настоящая зима. Круто так. Прям идешь, снег хрустит под ногами. Такой белый. Так здорово. Сегодня прям Рождество русское, как подарочек. Люди уже уносят елки. Все, Новый год кончился. Лежат, куда можно их свозить. Сейчас зайду в Росман, куплю себе леденцы от кашля. Что-то у меня горлышко барахлит. Хочу взять себе леденцы. Смотрите, какой выбор большой. Есть детские. Я вот такие покупала, красненькие. Снизу есть даже таблетки от укачивания. Даже с лакрицей что-то тут. С инжиром. Ну, вот эти вот большие. Вот еще какие есть. Эти как мягенькие такие конфетки. Такие более, по-моему, посильнее. Какие-нибудь надо выбрать. Как таковой боли в горле у меня нету, но кашель есть. И меня это беспокоит. И, знаете, сразу такая паника. В связи с коронавирусом сразу такой, знаете, немножко страх. Хотя страха нет, но беспокойство, наверное. Температуры нет, так что я думаю, что со мной все хорошо.